Доброго денечка всем. Вот мы, в общем, замесили вот это тесто неимоверное. Там мука, вода, яичко, желток, белок, все по стандарту. Вот. Сейчас фарш мы месим, куролесим. Будем делать чебуречки. Вот, на столе я устал оттирать вот это все, что там было. Здесь всякие мелкие там штучки и дрючки. Оказывается, да, очень ядреный лук нам попался. Я вот стою рядом, мне уж все уже зафоршмачило, весь фейс, глаза дерет. В общем, всем удачи. Чебуречки требуют, так сказать, прослезиться над ними. Ну, какое вкусное мяско. Не знаю, кто веганы, кто не веганы. В общем, чебуречки будут точно вкусные. Всем удачи, приятного аппетита. Скоро покажем, как они будут выглядеть. Сделали кругляша мы вот такую колбасяву сделали, раскатали. И вот по столько, наверное, примерно отрезаем. Берем потом вот так его бам, бам, чтобы он был похож на маленькую ладушку маленькую. Все, и дальше катаем. Получается, в общем, из него круг. Я сейчас вкратце расскажу сразу, чтобы это все не показывать. Это тайная секретная информация. Ха-ха-ха. Получается круг. Такой, наверное, может чуть меньше. Туда вот так начиняем на одну сторону вот этот куриный фарш с луком, который мы в блендере сделали. На половинку просто закрываем его и вот так пальчиками продавливаем. Все по периметру. Получается вот такой пельмень. Этот пельмень мы сейчас уже греем в сковороду. Вот, будем его там жарить, так сказать. Как, да, все, что. И потом будем вкусно есть это все, пить это все, запивать вкусным молоком. Молоко у нас корова своя есть. Тоже в Курико мы в аренду им сдали, они продают. Вот, ну и мы как бы покупаем тоже. В общем, техника тут сложная очень у нас с молоком. В общем, всем приятного аппетита, мы дальше готовить. Это вот, тут, наверное, на полчаса, на минут на 20 делов. Вот, но зато потом можно дня 3 ходить и больше ничего не есть, потому что будешь сыт и вообще по жизни удачлив. Вот такая кухня Смерчанга. Вон, посмотрите, вон лежит. Вот такая годнота. Аромат, как будто, знаете, как будто вы взяли тесто, раскатали его, положили в фарш и пожарили. Вот такой вот аромат. Это не сказать, что прям просто, так что, ребята, цените труд ваших мам, ваших жен, ваших бабушек. Вот сколько на минут 20-30 мы на это потратили, ну, я как бы немножко так перепотел, так сказать. Ну, дело это такое, тонкое раскатать, все сделать грамотно, вот эти края поджать, чтобы из них ничего не выбегало, потому что немножко открылся, да, чтобы сок весь не вытекал, много муки не положить, чтобы она не горела на сковородке. Это все такие нюансы, но когда вы это все приготовили, вы можете спокойно сесть, налить себе молочка или кола-коки без сахара. Это все вкусить и вот так вот сказать, что да, жизнь удалась, ребята, приятного аппетита. Ну да, а мы пойдем кушать. Соседний Каменск-Уральский, к родителям в баню, ну, на дискотеку почти. Сегодня у сестры день рождения, мы будем поздравлять. Вот. Так что, ребятки, день очень солнечный. Покажите, пожалуйста, день. Вот этот солнечный день. Не знаю, вида нет, наше не совсем чистое лобовое стекло, но день-то солнечный все равно. Поэтому в такой день только остается порадоваться жизни. Даже если лобовое стекло у вас не совсем чисто, даже если у вас нет лобового стекла, посмотрите в окно в свое. Если оно у вас чисто, значит день реально хороший. Вот. Мы движемся к цели. Нам еще осталось 999 километров проехать всего лишь. Ну, так поменьше. И мы будем на месте. Мы скоро, по-моему, еще вербное воскресенье, не знаю кто как, но вот нас еще попросили там по пути там остановиться, там нарезать этих веточек, вот, типа праздник, типа, вот, поэтому давайте всем любви, здоровья, счастья, долгих лет жизни, семейного благополучия, чтобы вот так все было, чтобы лобовые стекла и ваши пластиковые окна в квартирах были чистыми всегда. Вот. Ну а мы
едем дальше. Сзади у нас собака, как обычно, спит. В багажнике у нас еще 2 принтера лежат, почти рабочих. Вот на починочку их везем. Так что да, день, в принципе, обещает быть удачным. У нас есть баня, у нас есть квас. Я думаю, это все, что нужно для счастья. Luxury Style Village. Мы вот доехали, наконец-то. Можно внимательно наблюдать за траекторией полета дыма. Что тут показать? Нет местные красоты-то. Ох. Бочка оцинкованная. Пожалуйста. Так, это вот Luxury Village Style. Каменск-Уральский. Тут все так ходят, если что. Увидитесь. Даже у каменских ребят помоднее. Кидай. У меня кожа почти. Так, что там у нас? Подпекаются наши голенища. Мы, если что, карантин соблюдаем, вы не беспокойтесь. Мы тут стоим на расстоянии 20 метров друг от друга. Ну вот, поэтому все годно. Погода хорошая, ребята, советую вам сидеть дома. Так, здравствуйте. Добро пожаловать в этот солнечный денек. Кстати, видно прикольно. Я думаю, на переднюю камеру будет хуже. Это дом бабушкинский. Да уж. Что, тебя заснять? Да уж. Ух, там, блин, я думаю, не будет видно, но ладно уж. Этот хлам деревенский. Ну ладно, чё уж. Он есть у каждого, но не каждый может справиться с ним. Что со звуком-то, а? И где камера вообще на этом телефоне? Птички? Слышно, нет? Птичек. Кстати, сейчас будем показывать вам собачку. Сторожевой псинки. Кукла. Ее кукла зовут. Кукла, давай вываливай жопу свою. Ой, ты че все в шерсти? Я ж тебя вычесывал. Ну, почти еще не до конца полиняла. Эта собака очень интересна тем, что она вот скалится одновременно и виляет хвостом. Кукла, ты что, запуталась, что ли? Ладно, сейчас я ее, ребята, буду распутывать. Ну, собачка очень интересная. Это кукла, маленькую девочку. Скалится и хвостом виляет одновременно. Это просто маленький талант. О, тут местные дровосеки. Ой, ну ладно, не успели. Да, кукла, скажи всем пока. В камуфляже. Чем-то еще в маринаде, да, походу. Это какая? Брюссельская капуста? Как они? Цветная капуста. Цветная, да. Блин, что-то я забыл слова, названия овощей всех. Баклажаны и что-то еще. Кукуруза. Вот это из бондюэля набор в зеленых баночках продается, 5. Все оттуда. И уголь тоже. Уголь из, по-моему, Русатом. Где этот огонь? Не показывается. Скрытный. История такая. Модные ботиночки. История такая. Игнат раньше все время вот так шутил. Всяко разно. Так настолько, типа, не поймешь, что это шутка, что я из-за этого раньше, когда мы начинали встречаться, я на него гнала. Типа, да блин, я не понимаю, это шутка или что он с таким серьезным лицом все говорит. Круто я снимаю. Это такой мне ракурс. Со временем. Я все время понимаю его шутки теперь. Я всегда знаю, когда он шутит, а когда нет. Но люди вокруг все равно некоторые в ступор впадают. И падают на землю. Да, На землю падают просто, шевелятся. серьезно он или нет? И потом лечится еще 7 дней. Запомните на каждому человеку. Кто слышал мою шутку? Да. Тут заметили особенность, вот эти маленькие лапки. Коты забираются по стеклу и в окно, в форточку и залазят домой. Такое ощущение, что тут снимали фильм «Астрал». Или типа того. Очень страшно это выглядит. Я захотел домой скорее пойти. Чего у тебя пустая тарелка? А сейчас мы ее будем наполнять. Так, всем доброго утречка. Мы вернулись из Каменска, города-завода. Вот, в общем, ездили к родителям, ездили бабушку навещать, потому что они по возрасту уже должны карантин обязательно соблюдать, что они и делают. А мы им помогать в этом готовы. Ура! Вот, а сегодня мы решили немножко побаловаться с сахаром, с молоком, так сказать. Вот коровка из Кореновки, вот ее как
гниет. В общем, блины обыкновенные, сгущенка обыкновенная, кофе с молочком обыкновенное. Недавно заметил, что если класть не ложку кофе, а 1,5, а то и 2 в некоторых случаях, то кофе получается более насыщенным, что немаловажно. Логично. Логично, да. Но почему-то я всегда клал там ложку и думал, что вот, блин, что-то с кофе не то. А, оказывается, надо было больше класть. Кто-то скажет ложить, и он будет частично прав, но я скажу класть. Ведь ложить можно не всегда только кофе. Вот, а класть только кофе и кирпичи в строительстве, конечно же. Вот, ребятки, всем приятного аппетита. В общем, мы вернулись из путешествия, мы очень рады, мы поели шашлыки, мы проветрились, проведали всех родственников. Все живы-здоровы, все замечательно, все носят маски, все моют руки. У меня аж от частого использования кусков мыла с водой кожа начала сохнуть. Ну, в общем, вот. Всем приятного аппетита, давайте, ребята, удачи. Всем пока.